Шум с улицы – самый неочевидный и незаметный разрушитель комфорта. Мы часто не обращаем на него внимания, когда ищем квартиру для покупки или в аренду, но когда начинаем там жить, становится сразу понятно, что так жить невозможно. Насколько шум может мешать и разрушать комфорт, я смогла оценить на своем опыте в съемной квартире в Израиле. И там так не работает, что закрыл окна, и шум прекратился, там таких окон нет. И тогда переезд стал единственным возможным вариантом. А как еще шум разрушает комфорт? Смотрите в моих следующих видео.